Так, это у нас, короче, Лачетти хэтчбэк. Приехал по причине стуков в передней подвеске. Попросили поменять рулевые наконечники, стойки стабилизатора. Но, блин, они здесь все в отличном состоянии, что наконечники, то есть даже вот так вот все передвигается с натягом. Стойки стабилизатора тоже не уставшие. Все так немножко проревизировали. И что у нас тут? Вот стойка. Вот так ходит грибок, да, этот. Также и эту сторону. Сейчас просто. Короче, будем разбирать. Что у нас тут? Разбирается все элементарно просто. Отцепляем провод датчика АБС. Затем вынимаем вот эту скобу. Сюда в сторону вынимаем тормозной шланг из зацепления. Затем откручиваем две гайки, крепящие стойку к поворотному кулаку. Далее стойку стабилизатора в верхней части. Тут что у нас, масло? Нет, грязь. Ну и откручиваем вот эту гайку. При необходимости надо будет шестигранником на 9 удерживать шток от проворачивания. Все, поехали. Так, короче, правую стойку мы освободили. Здесь износ заключается вот в этом опорнике, в этом его конусе. Он уже сел, разбитый, короче. Стягиваем пружину. Что еще? Откручиваем вот эту гайку теперь. Снимаем опорник. Все. Дальше все в обратке. Итак, короче, вот наши опорники. Вот их артикул. Такой СВКД 73. Это стеровские. Вот такая шляпа. Так, где у нас старенький? Визуально, да, этот выше, этот расплющенный уже. И очень прилично расплющенный. То есть высота вот чашки железной. Разница. Все, сейчас просто меняем. Подшипник можно смазать. Напихать туда смазки. Он у нас крутится легко, без закусывания, грязь не попала. Так что используем повторно. Ну все, сейчас собираем. Делаем другую сторону, и машинка поехала.